Ребенок по ночам периодически скрипит зубами. Если ребенок скрипит зубами, это говорит о том, что он болеет гастритом. Никакие не глисты, ничего. Это всегда гастрит. Каким образом убирать гастрит? Давайте на ночь здоровый желудок, гастронорм и железняк. Поите чаем железняк. И все, и перестанет скрипеть зубами. Также пропивали таблетки от глистов. Нет, это не глисты, это гастрорефлюкс. Он так проявляется. Происходит заброс еды грубо или там пищи. И ночью человек рефлекторно, включается рефлект, он его жует. То есть вот этот заброс пищи в пищевод, а здесь включается рефлекс, участвует центральная нервная деятельность в этом всем. Андрей Андреевич, скажите, пожалуйста, подскажите, как вылечить витилиго? Витилиго я считаю заболеванием нейрогуморальным. Смотрите, что такое нейрогуморальная? Нейрогуморальная система нашего организма — это центральная нервная деятельность, которая управляет выделением жидкостей. Ну, грубо я вот так сказал, если так можно. Скажите, нейро — это сознание? Да. Тогда скажите, сознание успокой, гуморальную систему восстанови. Может помогать? Да. Тогда какие препараты? Препараты, восстанавливающие нейродеятельность. Я могу сказать это 100%. Если человека успокоить, давать ему магний B6, витиликс, давать человеку паставит, серантал, стальные нервы, также восстанавливать его саму деятельность, давать препарат мнемонорм и всеми препаратами работать с центральной нервной деятельностью, то как побочный эффект этого всего улучшение пигментации кожи. Вот, попробуйте.